Привет, малыш! Ты на канале Свинка Пеппа. На прошлом уроке мы с тобой изучали звук «ы», а сегодня мы будем изучать звук «э». Вы где там все, плутишки? Я зову вас, шалунишки. Звук «э». Повторяй за мной, малыш. «э». Молодец! Давай еще раз. Умница! У тебя отлично получается. Вы где там все, плутишки? Я зову вас, шалунишки. Звук «э». Сегодня мы с тобой изучали звук «э», а на следующем уроке будем изучать звук «ю». До новых встреч, малыш, на канале Свинка Пеппа. Пока, дружок.